Red team takes the lead. Блять, заебал. Так, где тебя там пиздец? Выходи на центр. Blue team takes the lead. На ТП один. Арбалет. Blue team takes the lead. Хуяся, блядь. Blue team takes the lead. ТП бит. Окей, блядь, окей. Red team takes the lead. Давай, дебит. Опять лоу. На магнуме, на арбалет идет. Трубу берет. Бля, 10 хп сюда. ТП посуд. Да. На магнуме. На магнуме. Я в трубе. Red
пиздец. РПГ берет. Это я, ты чё? Что у меня за хп было? Было. Ты 20 хп оставил. На арбалет. Блять, не туда. Посмотрю. Я Дженниуса сказать. Бля, чуть до РПГ добрался, сука, влазил хуй пойми по каким, блядь, дебрям, блядь. Всё? Да. Зарядка бит. Знал. Нам не выходить. Они у комнаты пасутся там в толчке. Ганни минус 100. Под сеткой, блин. Взял шоколадок. Да. На магнуме. А что на 200, если меня шарика, блядь, убьют, пиздаем нахуй, не дай бог, блядь. В ТП полетел. Ой, блядь! Сука, у меня жопа так горит, это просто пиздец, блядь, 100 на 200 было!
В РПГ сидит. Открой. Вау! 5 минус седло, блять. Пиздец. РПГ на зарядку забери. Да, я заберу. Забрали уже что-то. Сосунок ебаный. Я. Да, она там сидела, да, блять, сука. Ой, блять, сверхразум, блять, это пиздец, блять, она там сидела, я, блять, не знал, сука. Бери. Дети, блядь, разумиться-то нахуй. В толчке 100%. Сейчас я, блядь, туда схожу. Вода. На нахуй. Да. Еще один УТП там, вон на арбалете. Хорош. Жесть. 2 на центре. Дерьмо. А это ты? Да. Ты там что с РПГ делаешь? Я скажу. Застрял в хуйню. Блять. Ты
пошли на зарядку. Блять, они уже давно оккупировали, блядь, центр. ПГ. Да, вот там. Надо, блядь, успокоиться. Как группа сгорела, и все, больше, блядь, хатка вообще не идет. Сейчас трубу выбрать. А где, блядь? На шарах. Да, там в РПГ один ждет. Открой дверь. Да? Только, блядь, на туалетах. Какую, блядь, открыть? Вот это, блядь, она... сука, она гайд нахуй. Там арбалет был, такой рикошет, пиздец. Просто отцовский, блядь. Отцовский. Отцовский, да. На, блядь. Нормально. Но. Два на ТП. Еще на магнум крутани. Почти. Блять, ну иди ты нахуй. Турбе бит. Дерьмо, кусок собачьего, блять. Blue team wins. О, блять, это пиздец, это было интересно.